Можно пиццу снимать? Вот ты Готово? Сделай, чтобы палец указал. Мы заходим в музей, и, самое главное у нас в музее стоит такой статуя. Великий Саша. И он солдат древний. Его лапать надо? Не, не, не. Ну да, ты будешь его чуть-чуть трогать. Знаешь, какое самое главное место у солдата? Это его, это его сердце. Это его сердце. Видишь, какое у него твердое сердце? Боку, да. Как оно сильно бьет. Сережа да, это ничего не будет такое. Сережа, он должен быть очень сильный, так что у него должны быть большие-большие мышцы. Но у него этого маленький идет. Так, мы дальше идем, смотри. Но у него эта рука, обрезали эту руку. В войне обрезали. Трагедия была. Сразу мы идем. Второе руке. Эта рука целая, это его письменная рука. Uh -huh. Стоит у него еще пальцы свои есть. Все пальцы еще есть. Знаешь, что после тысячи лет даже волосы сохраняются. даже у, и у статуи. А то? Ты понял? Я просто слышу только там Ну вот, теперь его нос. Ну вот его губы можно. Его ушко. Да? А вот его глаз.